Всем привет, на связи Компмастер на Кутузовской 31. В ремонт поступил к нам MacBook Air с проблемой. Нету клавиш на клавиатуре, некоторые оторваны. Ноутбук заливался. Вот. А также нет звука. Произвели замену клавиатуры, соответственно. Заменили плату. Теперь звук, соответственно, и клавиатура, все работает. Так что, если ремонт, то Компмастер. Обращайтесь. Кутузовская, 31.